такой, разъезд чушпаны, они бегут, как собаки с цепи сорвались, я от них бегу, как на Олимпиаде, а сам думаю, блин, а прикинь, не успею. И тут вы такие, Надо было всех запинать. Чего мы их не запинали? За Ералаша всех надо было. Пацаны ногами не бьют. Пока на войне Вов был, тут много поменялось. Да, как хотят, так и бьют. С девушкой идешь, с мамой, вообще без разницы. Но это не пацаны, значит. Твари. Нормальный пацан даже врага уважать должен. Правильно.